привет всем. Я передаю привет своей семье, жене Оле, детям и всем, кто меня знает. А тёще самый большой привет, конечно. Передаю привет ребятам с техникума, ребятам со дворам, всем, все за 105-й двор. Пусть вас не остановит двухметровый забор. Желаю солнечного лета, весны хорошей и всего самого лучшего, чтобы она была теплой, было мало дождей и чтобы всегда было ярче светило солнце. Ребят, я всех поздравляю с праздником смеха. Всем желаю веселья, не вешать нос по жизни. Ну и со всеми всегда дружить, договариваться, веселиться, не грустить. Я хочу передать привет Кириллу Новикевичу, Карине Трофимовой, Даше Бейхер, Даше Проникиной и всем-всем своим друзьям. Хочу передать привет Андрею Махмудову, Карине Трофимовой, Даше Проникиной и всем тем, кого я знаю. Здравствуйте, я хочу передать привет своей маме, друзьям, папе, всей семье моей. И пожелать счастья, здоровья и хорошего настроения. Поздравляю вас с нашей долгожданной весной. Она наступила, наш март, первый месяц заканчивается. Скоро будет апрель. Поздравляю вас с нашей долгожданной весной. Передаю привет всем своим одногруппникам. Всем хорошего настроения, веселья, удачи, чтобы все у всех было хорошо. И эта весна была прекрасна. Мы хотим поздравить нашу подругу с днем рождения. Саша, мы тебя поздравляем. Желаем тебе радости, успеха, добра, чтобы у тебя все в жизни получалось. Мы тебя любим. Дочечка, дорогая моя, мой зять, мои внуки, всех вас поздравляю с праздником весны, ваша бабушка. Я хочу передать привет моей маме, папе, бабушке, тете, дяде, брату, сестре, еще сестре и еще одной сестре. Я желаю им здоровья, любви и красоты. Я бы очень хотел поделиться впечатлениями от прочтения замечательной книги братьев Стругацких «Понедельник начинается в субботу». Лично у меня никогда еще не было такой жизнеутверждающей, позитивной и замечательной книги. От нее просто хочется работать. Хочется жить, хочется верить. Мне трудно себе представить, как всего два человека смогли создать такую эпохальную вещь, которая заставляет нас верить в будущее и просыпаться каждый понедельник с мыслью о том, что все у тебя обязательно будет хорошо и получится.